Всем привет, с вами Дима, Ваня и Дима Иванов. И наш костер. Тут комар. Все. А комара убил. Смотри, а сосиски? Да, правда, видишь? Я могу перепрыгнуть через костер. Я тоже. Я могу... Погоди. Да, блин! Пукан подгорел. Пукан подгорел. Мы вернулись. Пацаны. Сейчас я вам покажу, как нажать на паузу. Пацаны, вот сейчас Дима будет делать прыжок. Смотрим. Замедленно. Давай, теперь меня снимай. Давай. Пацаны, вы сейчас увидите, как Вантёл спрыгает. Тебя вообще не видно было. Правда. На. Ну-ка, я хочу... Давай еще раз меня попробуй. Ну-ка, да я попробую замедление прыгнуть. Я Супермен. Дайте попробую замедление прыгнуть. Как он попытается. Пуканчик бомбанула. Ха-ха-ха-ха. Небольшая пауза. Пацаны, мы вернулись. Понюхай. Я прыгаю через костер. Держи. Подожди. А прыгай с камеры, так эпичнее. Нет, я камеру боюсь, уроню. Уронью. Нет, давай я попробую все-таки. Давай палку сейчас тогда положь. Вы все это видели. Просто как небольшой. Уйди, пожалуйста, уйди, я прыгаю. Я бегу и прыгаю. Всем удачи, всем пока. Это было ночное видео. Мы сможем. Шагаю.